А сейчас я хотел, чтобы мы представили по-особенному гостя, который у нас уже второй раз в церкви, пастор О Сон Гюн. Он из Кореи. Интересно то, что у него была возможность полететь в Америку. У них есть замечательный хор в церкви, который гастролирует по всему миру. И у них сейчас месяц гастролей в разных городах, рождественские мероприятия. Но он выбрал Украину, потому что когда он был маленьким мальчиком, ему было 10 лет, он смотрел, и у него была мечта хотя бы раз когда-нибудь побывать в Украине. Он видел наши поля, он видел, что у нас много хлеба, у нас комбайны убирают хлеб. И он говорил, а у них в это время был голод, было очень сложно. И он мечтал хотя бы раз побывать в Украине. И когда он побывал в прошлый раз у нас в церкви, у него снова пришло желание побывать у нас. Единственное, что у них что-то изменилось. Услышьте меня правильно. В то время у них был голод, и было очень трудно. Но с того времени экономика у них в Корее Южной выросла в 400 раз. Мы попросим, чтобы он молился за Украину, чтобы у нас хотя бы в 200 раз, да? А может, если он будет полон, знаете, добра к нам, то и за 400 помолится, да? Да. Давайте, пожалуйста, поприветствуем пастора О Сон Гюна. Горячо поприветствуем. Давайте встанем. Такое доброжелательное приветствие ему. 네, 여러분 감사합니다. Спасибо большое за приветствие. 제가 할 이야기를 우리 목사님이 다 하셔버렸습니다. Все, что я хотела вам рассказать, уже пастор все сказал. 제 꿈을 이루신 하나님께 감사하고, Я очень благодарен Господу, который дал осуществиться моей мечте. 저를 이렇게 초청해 주신 목사님과 또 우리 성도님께 진심으로 감사를 드립니다. Также искреннюю благодарность выражаю пастору и вам всем за то, что пригласили меня. 저는 우크라이나로 오고 제 아내는 미국으로 갔습니다. И я приехал сюда в Украину, а моя жена поехала в Америку. 아무래도 이 우크라이나의 목사님의 친절과 우리 성도님들의 이렇게 그 미소가 저를 이쪽으로 이렇게 오게 하신 것 같아요. Но мне кажется, если в этот раз я встретил еще большую вашу приветливость и искренние улыбки. 우리 페트로 목사님 이제 사모님 이제 지난 봄에 뵙고 이제 두 번째 뵀는데요. И с пастором Петром уже во второй раз, и с его женой мы встречаемся. 저는 이게 목사님의 열정적인 그 열정을 마음에 배우고 싶은 거예요. Знаете, я очень хочу научиться этой горячей душе, этой страсти, которую имеет пастор. 그래서 이제 하나님께 제가 저 목사님 같은 열정을 저에게도 주십시오. 이제 그 꿈을 이제 가졌습니다. И однажды у меня появилась такая мечта. Я хочу научиться у него вот этой горячей душе. 제가 우크라이나에 대한 꿈을 56년 전에 제가 꾸었는데 Моя мечта приехать в Украину появилась еще 56 лет тому назад. 하나님 그 꿈을 이루어 주셨습니다. И наконец-то Господь дал ей исполниться. 이제 우리 페트로 목사님 열정을 이제 제가 꿈을 꾸었으면은 И теперь я мечтаю получить такую же страстную душу, как у пастора Петра. 하나님이 56년 후에 이루어 주시면 저는 죽을 것 같아요. Но мне кажется, если через 56 лет Бог исполнит мою мечту, тогда я не доживу до того времени просто. 그래서 하나님이 아시니까 아마 빠른 시일 안에 저에게도 이루어 주실 줄을 제가 믿습니다. Но я искренне верю в то, что Господь знает мое такое сердце, поэтому Он исполнит эту мечту поскорее. 저는 10살 때 우크라이나에 대한 꿈을 하나님이 주셨는데 Когда мне было 10 лет, Господь дал мне мечту об Украине. 그냥 아무것도 없는데 꿈이 생기는 게 아니고 И не просто так, из ничего моя мечта появилась. 저희 초등학교 교과서에 우크라이나에 대한 이렇게 역사가 잠깐 기록이 되어 있습니다. Да, в учебнике у нас по истории было написано коротко об Украине. 사진 한 장과 더불어서 이제 우크라이나에 대한 소개가 잠깐 나왔는데 Там была фотография украинского поля и написано кое-что. 끝없이 펼쳐지는 이 넓은 벌판에 Я видела эти безграничные украинские поля. 밀보리를 이게 그 콤바인 기계가 수확을 하고 있는 И видела, 꿈이었습니다. что именно комбайнами обрабатывают украинские поля. 그때 저희들은 하루 세 끼 밥을 먹기 힘들 정도로 가난하고 배고프고
정도로 정말 힘든 나라에서 제가 살았습니다. Тогда я жил в таких условиях, что нам было просто трудно питаться даже трижды в день. 저는 그때 우크라이나가 너무너무 부러웠어요. Тогда я так сильно завидовал Украине. 내가 만일 우크라이나에 태어났으면 나는 행복할 텐데 Если бы я родился в Украине, я бы был намного счастливее. 나는 너무 가난한 나라에 태어나서 내가 불행해. Но я несчастный, потому что родился в такой бедной стране. 그리고 우리 아버지가 정말 부자고 정말 훌륭한 분이었으면 내가 이렇게 불행하지 않을 텐데 Если бы моя страна была богата, если была такой великой, тогда бы я не был таким 저희 несчастным. 아버지는 조그마한 땅을 이렇게 일구는 농부였습니다. Но мои родители работали на земле. 우리나라는 언제 저렇게 우크라이나처럼 기계로 농사를 짓고 Я даже не мог представить, когда же на наших землях мы можем работать комбайнами. 하루 세끼 밥 걱정을 않고 사는 나라가 될까? Когда же мы сможем питаться трижды в день без проблем? 내 살아 생전에 그런 꿈이 이루어질까? И когда же осуществится такая моя мечта? 그렇게 제가 56년 전에 그 생각을 했습니다. 56 лет тому назад я подумал так. 이제는 그 꿈이 이루어져서 네 번째 이 우크라이나를 방문했고 Уже моя мечта осуществилась, и в четвертый раз я в Украине. 그리고 이 하리캅이라는 도시에 두 번째 우리 목사님의 초청을 받아서 왔습니다. И в Харьков я приезжаю уже второй раз по приглашению пастора. 정말 이렇게 목사님의 친절과 우리 성도님들의 친절에 감사하고 Я очень благодарна за приветливую, искреннюю вашу душу. 무엇보다도 저희 이렇게 말씀을 전할 수 있는 이 자리를 마련해 주신 것을 너무 감사합니다. Но особую благодарность я выражаю за то, что позволили мне стоять и делиться Словом 먼저 Бога. 하나님께 감사하고 Благодарю Господа. 그리고 우리 목사님께 진심으로 감사합니다. Также искренне благодарю пастора. 그리고 마음에 존경을 합니다. Да, я очень ожидаю что-то от этого времени. 정말 이렇게 그 좋은 나라는 좋은 훌륭한 지도자가 나라를 다스릴 때 생겨나고 И знаете, большая держава появляется, когда ей управляет какой-то великий лидер. 또 좋은 부모님을 통해서 훌륭한 또 사람들이 일어나게 되고 Также через великих родителей рождаются великие дети. 무엇보다도 훌륭한 신앙을 할 수 있는 것은 훌륭한 지도자를 만나야 한다고 생각을 합니다. Но я считаю, что важнее всего это встретить правильного, именно настоящего наставника в духовной жизни своей. 그런 의미에서 여기 계시는 성도님들은 우리 훌륭한 목사님을 만나게 된 것을 정말 행복하게 생각하시기 바랍니다. Поэтому я считаю, что для вас это является большим счастьем, что вы встретили такого великого пастора в своей жизни. 저는 그렇게 생각이 드는데 여러분도 그렇게 아멘이 되십니까? Вы можете ли сказать аминь на мои слова, потому что я именно так 예, думаю. 아멘. 감사합니다. 저는 제 생애가 변화를 입는 것은 예수님을 만나서입니다. И знаете, и моя жизнь изменилась из-за того, что я встретился с Иисусом. 저는 25살 되던 해에 예수님을 만났는데요. Когда мне было 25 лет, я встретился с Иисусом в своей жизни. 예수님을 만나기 전까지 저에게는 아무 소망이 없었습니다. До того, как я встретился с Иисусом, у меня не было никакой надежды в жизни. 사는 게 힘들었고 Мне было просто тяжело жить. 어떤 곳에 봐도 이렇게 내게 이렇게 소망을 둘 만한 여건이 안 됐었습니다. И не было ни одного условия, чтобы я имел надежду на завтрашний день. 제가 정말 가장 어려울 때 예수님이 저를 찾아와 주셨고 Именно Иисус нашел меня в самый трудный период моей жизни. 제가 한 번도 꿈꾸지 못한 그 믿음의 꿈과 소망을 이루어 주셨습니다. И Он осуществил все мои мечты, которых я даже не мог себе представить. 그리고 여러분 앞에 이 자리에 이렇게 섰고 И в результате я могу стоять перед вами. 또 예수님께서 정말 저에게 제 신앙과 제 인생의 이 목회를 인도해 주는 좋은 지도자를 만났습니다. 제가. И Господь позволил мне встретиться с истинным лидером и наставником, который наставляет 사랑하는 меня в 이렇게 моей духовной 아내와 жизни. 가정도 갖고 이렇게 행복하게 살고 있는데 Также Господь подарил мне любимую жену и прекрасных детей. 저와 여러분과 이 모든 분들의 이 만남이 아주 소중한 이렇게 계기가 될 줄을 믿습니다. И поэтому я считаю, что сегодняшняя наша встреча – это огромная надежда на будущее. 오늘 저는 사무엘하 9장에 있는 말씀을 잠시 이야기를 드리겠습니다. Сегодня коротко хочу пообщаться с вами, открыв вторую книгу Царств, 9 네, главу. 3절에서 8절까지를 읽어보겠습니다. Мы коротко прочитаем это место с 3 стиха. «И сказал царь, нет ли еще кого-нибудь из дома Саулова, и оказал бы ему милость Божию. И сказал Сива царю, есть сын Иоаннафана, хромой ногами. И сказал ему царь, где он? И сказал Сива царю, вот он в доме Махира, сына Амиелова в Ладеваре. И послал царь Давид, и взяли его из дома Махира, сына Амиелова из Ладевара. И пришел Мемфивосфей, сын Иоаннафана, сына Саулова, к Давиду, и пал на лицо свое, и поклонился. И сказал Давид, Мемфивосфей, и сказал тот, вот раб твой. И сказал ему Давид, не бойся, я
я окажу тебе милость ради отца твоего Иоаннафана, и возвращу тебе все поля Саула, отца твоего, и ты всегда будешь есть хлеб за моим столом. И поклонился Мефиосфей и сказал, что такое раб твой, что ты презрел на такого мертвого пса, как я? 여기 보면은 다윗 왕과 무비보셋이라는 사람의 이야기가 나오는데요. Мы можем видеть, как здесь общается царь Давид и Мефиосфей. 다윗은 하나님이 세우신 이스라엘의 두 번째 왕이었습니다. Давид – это второй царь, второй правитель Израиля, которого поставил Господь. 그 첫 번째 왕이 사울 왕이었는데 И первым был царь Саул. 사울 왕은 인간적으로 모든 사람보다 뛰어난 사람이었습니다. И Саул во всем отличался от других обычных людей. 그리고 사울 왕은 백성들이 원해서 하나님이 세운 왕입니다. И Саула поставил Господь по просьбе народа. 사울은 이렇게 사람들보다도 보통 어깨이나 더할 만큼 신체적인 조건이 뛰어났고 И также Саул, как физически, был выше и больше, чем обычный человек. 인간적으로 모든 부분이 참 훌륭한 사람이었습니다. Также во всех моментах человеческой жизни он был выдающимся. 어떤 사람도 봐도 과연 사울은 왕이 될 만한 자격이 있어. То есть, кто бы ни посмотрел, Саул достоин был быть царем. 이제 반면에 다윗은 그렇지 않았습니다. Но, с другой стороны, Давид не был таким. 베들레헴 산골에 그 목축업을 하는 목동이었고 На Вифлеемских полях он просто пас овец. 그 앞에 있는 7 형들은 전부 다 다윗보다 뛰어났습니다. И намного величественнее были его 7 братьев старших. 다윗이 하나님이 왕으로 세울 때 다윗은 어린 소년이었고 Когда Господь помазал Давида в царя, он был юношей. 이제 아버지의 양을 이렇게 치고 지키는 그런 이제 일들을 했습니다. И он просто пас овец на полях, и этим занимался. 그리고 사울은 이스라엘 그 청년들 가운데 훌륭한 사람들을 다 뽑아서 자기의 군인으로 삼았습니다. Но Саул, когда стал царем, он выбрал самых сильных и выдающихся людей в свое войско. 사울이 처음에 왕이 되었을 때 그 많은 이제 전쟁에 승리도 하고 사람들의 신임을 얻었는데 Поэтому Саул получил большое признание и много побед в войнах. 어느 날 블레시라고 하는 나라의 골리앗이라는 큰 그 장수 앞에 섰을 때 Но однажды, когда он встретился с филистимлянами, и особенно с большим великаном Голиафом, 사울 왕이나 사울의 군대는 그 적수가 되지를 못했습니다. Саул не мог даже представить, как можно сразиться с этим 그들이 грандиозным 골리앗을 человеком. 보고 골리앗의 소리를 듣을 때 두려움과 이 전쟁의 싸움의 생각을 잃어버렸고 Поэтому он даже потерял надежду на то, что он может победить филистимлян в этот раз. 우리는 저 골리앗을 절대로 이길 수 없고 То есть своими силами Саул не мог сразиться с Голиафом. 그 전쟁에 패한 두려움 속에 다 떨고 있을 때 И все они дрожали от страха перед Голиафом. 어린 소년은 아버지의 심부름을 위해서 그 형들이 전쟁터에 난 그곳에 갔을 때 Давид проходил мимо по поручению своего отца и увидел войну. 처음으로 거인 골리앗을 보고 골리앗의 이야기를 들었습니다. И он впервые увидел этого великана Голиафа и услышал, кто он такой. 골리앗이 이스라엘의 하나님과 이스라엘의 군대를 모욕하고 있는데 Он услышал то, что Голиаф поносит войско Господне и израильтян. 아무도 골리앗 앞에 서서 맞서 싸울 사람이 없었습니다. И никто не осмеливался выйти и сразиться с ним. 골리앗이 이스라엘을 모욕하는데 야 누구든지 한 사람 보내서 나하고 싸우자. Голиаф кричал: выходите любой и сразитесь со мной. 내가 이기면 너희들이 종이 되고 내가 지면 우리가 너희의 종이 될 테니까. Если вы победите, я стану вам рабом. Если вы проиграете, тогда вы станете нашими 야 рабами. 이스라엘 사람들아 그렇게 벌벌 떨지 말고 누구든지 나와 싸워. Израильтяне, не дрожите от страха, выходите, давайте сразимся. 그 이야기를 들을 때마다 모든 이스라엘의 백성은 더 큰 두려움 속에 빠졌는데 И когда слушали израильтяне эти слова, они еще больше боялись. 다윗이 그 이야기를 들었습니다. И Давид также услышал это. 아니 저 사람이 사실은 하나님의 이름과 이스라엘을 모욕하다니. Ой, как это он смеет поносить воинство Господне? 내가 여호와의 이름으로 저 골리앗을 가서 오늘 공중의 새에 밥이 되게 하겠다. Я пойду и сделаю пищу, это как вражью пищу для нас. 많은 사람들이 이렇게 반대했지만은 다윗이 여호와의 이름으로 골리앗 앞에 나가서 싸웠습니다. Хотя многие боялись и дрожали от страха, но Давид смело вышел во имя Господа. 그리고 그 물매로 골리앗의 이마를 맞춰서 골리앗이 죽었고 И он замахнулся через пращу камнем и убил Голиафа. 이제 그 일을 통해서 다윗이 온 이스라엘에게 알려지게 되었습니다. И через это событие он стал известен на весь Израиль. 지금까지 사울을 향했던 백성의 마음이 다 이제 다윗을 이렇게 향하게 됐을 때 Теперь все люди начали восхвалять Давида. 사울은 그걸 좋게 여기지 않고 다윗을 이제 의심을 했고 다윗을 죽이려고 했습니다. Но Саул начал переживать о своем царском положении, поэтому хотел убить Давида и гонялся за ним. 다윗은 하나님의 기름을 받고 난 후에 사울 왕과 그 군대로부터 가장 큰 어려움과 핍박을 받았습니다. После того, как Давид был помазан царя от Господа, он бегал и очень много гонений получил от 그런데 Саула. 사울 왕의 큰 아들인 요나단이라는
사람 왕자가 있었는데 У Саула был старший сын Иоаннафан, он был принцем. 이 요나단의 왕자는 아버지와 달리 이 다윗을 향하여 온 마음을 다 열어버렸습니다. Но в отличие от своего отца Саула, он полностью открыл свое сердце перед Давидом. 다윗이 골리앗을 물리치고 돌아올 때 다윗에게 그가 입고 있는 옷이며 띠며 칼이며 모든 걸 다 주었습니다. Когда Саул гонялся, чтобы уничтожить Давида, он снял свой пояс, свою одежду, отдал свой меч принца этому 그리고 Давиду. 아버지가 다윗을 죽이려고 할 때마다 다윗을 지켜주고 다윗을 피하도록 해서 그 생명을 도와줬습니다. Каждый раз, когда Саул хотел убить Давида, Иоаннафан помогал и спасал ему жизнь. 요나단은 확실하게 알았습니다. 하나님이 이 다윗을 이스라엘의 왕으로 세워서 하나님의 뜻을 이루게 한다고. И Иоаннафан точно понял то, что следующим царем Господь хочет поставить Давида. 그런데 아버지가 다윗을 죽이려고 했기 때문에 다윗은 굉장히 두 사이에서 고민을 했습니다. Но из-за того, что отец его хотел убить Давида, он очень начал переживать. 이제 어느 날 요나단이 아버지가 다윗을 죽이려고 했더니 다윗과 몰래 이렇게 숲속에서 만났습니다. И однажды они тайно встретились, Давид и Иоаннафан, в лесу. 네가 지금 빨리 도망을 가지 않으면 아버지가 너를 죽이는데 Иоаннафан сказал: если, Давид, ты быстро не скроешься, Саул убьет тебя. 다윗아 너는 반드시 이스라엘의 왕의 하나님이 되도록 했어. Но точно воля Господа в том, чтобы ты стал царем 만일 네가 Израиля. 왕이 됐을 때 우리 아버지의 일을 생각해서 복수하지 말라. Но, пожалуйста, ты не отомсти моему отцу за его дело к тебе. 나를 생각해서 네가 왕이 되거든 우리의 살아남은 가족들을 가족처럼 대우해 주라. И хотя он так поступил с тобой, но ты, пожалуйста, позаботься о моей семье, как о своей. 요나단이 그 다윗에게 하나님의 이름으로 약속을 요구했을 때 Поэтому Иоаннафан потребовал поклясться во имя Господа от Давида, что он не убьет его 다윗이 семью. 요나단과 사시는 하나님의 이름으로 약속을 했습니다. И тогда Давид смело поклялся во имя Господа перед 내가 Иоаннафаном. 왕이 되면은 반드시 너의 가족을 내 가족처럼 돌봐주겠다. Я обещаю, что когда я стану царем, я позабочусь о твоей семье. 그래서 이 두 사람이 여호와의 사시는 이름으로 굳게 맹세를 하고 헤어졌습니다. Тогда они поклялись во имя Господа, договорились и потом расстались. 그리고 시간이 흘러서 이스라엘과 블레셋이 전쟁을 하게 되었는데 Через некоторое время снова филистимляне напали на Израиль. 그 전쟁에 이스라엘이 패해서 사울 왕과 요나단과 그 모든 아들들과 군대들이 길보아 산에서 다 죽임을 당했습니다. На этой войне погиб как Саул, так и Иоаннафан и все остальные его сыновья, много войска. 그런데 이 요나단에게 아들이 있었는데 그 아들의 이름이 무비보셋입니다. У Иоаннафана был сын, его звали Мефиосфей. 무비보셋이 5살 되던 해에 그 할아버지 사울 왕이 죽고 아버지 요나단이 블레셋과 전쟁에서 죽었습니다. И его отец Иоаннафан и также его дедушка Саул погибли на войне от филистимлян. 그래서 어릴 때부터 이 왕자인 무비보셋을 젖먹이고 말 가리키고 길러주는 유모가 있었는데요. У Мефиосфея была няня, которая с детства учила его ходить, учила его говорить и кормила его. 유모가 이 사람들이 무비보셋을 죽일까봐 그 안고 막 도망을 이렇게 갔습니다. Но она очень переживала, что его узнают, что он потомок Саула, поэтому его убьют. 너무 급한 나머지 안고 가다가 아이를 떨어뜨려 버렸는데 Она очень бежала в спешке, уронила ребенка на землю. 그때 어린 무비보셋의 두 다리 다 이렇게 부러져서 절뚝발이가 되었습니다. Тогда у Мефиосфея поломались обе ноги, он стал хромым. 그래서 무비보셋 이제 평생 절뚝발이로서 이제 살아갈 수 있는 불구자가 됐는데 Поэтому он стал таким хромым инвалидом, которому пришлось жить и хромать всю жизнь на две ноги. 이제 그 사울 왕이 죽고 다윗이 이스라엘의 왕이 되었습니다. После того, как Саул погиб на войне, Давид стал следующим царем. 이제 나라의 어려운 일들이 다 정돈이 되었을 때 И когда стало спокойствие и настал покой в стране, 다윗 왕이 생각을 해서 죽은 요나단을 생각했습니다. Давид начал вспоминать об Иоаннафане. 내 가장 사랑하는 친구 요나단이 죽었어. Ой, мой близкий друг Иоаннафан, он погиб на войне. 만일 요나단이 살아서 나와 함께 이 이스라엘을 다스렸다면은 Если бы он был жив, мы бы вместе правили Израилем. 얼마나 좋았을까 참 안타깝다. Очень жалко, что его нет со мной 그래서 рядом. 요나단과 그 하나님의 이름으로 약속한 약속을 기억을 했습니다. Поэтому он вспомнил о том обетовании, которое дал Иоаннафану. 내 친구 요나단이 내 가족들을 돌봐달라고 나에게 부탁을 했지. Иоаннафан же попросил меня позаботиться о его семье. 그래서 다윗 왕은 주위에 있는 많은 사람들에게 이제 그 사울의 가족 중에 생존자를 찾아보도록 명령을 내렸습니다. Поэтому он отдал приказ, чтобы нашли, кто остался живой из дома Саулова. 네, 그래서 오늘 읽은 이 본문의 이제 내용이 여기서부터 시작이 됩니다. Да, и от этого начинается сегодняшний текст, 그 который 사울 мы прочитали 왕 с вами. 집안에 아직 살아있는 사람이 있는지 찾아봐라. Вы пойдите и найдите человека, который остался живой в доме Сауловом. 내가 그 사람에게 하나님의 은총을 베풀고자 하노라. Я хочу явить им благодать Бога. 그래서 이제 찾다가 보니까
이 무비보셋이라는 요나단의 아들 사울의 손자가 살아있는 것을 발견했습니다. Подчиненные Давида пошли, искали и нашли Мемфивосфея, сына Ионафана. 그를 데리고 왔을 때 무비보셋이 크게 두려워했는데 И когда его привели к Давиду, он очень сильно боялся. 이제 다윗을 만나서 무비보셋이 그 힘들고 비참한 생활을 끝내고 왕궁에서 행복한 삶을 살게 된 이야기입니다. И тут написано о том, что он так боялся, но Давид посадил его за царский стол и поместил в царском дворце жить вместе с собой. 이 무비보셋이라는 사람은 오랫동안 자기의 생각에 갇혀서 이렇게 살았습니다. И знаете, Мемфивосфет долгое время был заключен в своих мыслях. 우리가 지금은 이렇게 몸이 이렇게 갇혀 있지 않고 자유롭게 살지만은 Да, и мы не находимся в ограничении каком-то, мы живем свободно. 이게 범죄자를 이렇게 재판에서 가두고 형을 살게 하는 감옥이 이렇게 있습니다. Но есть место, где эта тюрьма называется, где ограничения есть физические для нас. 높은 담을 쌓고 철조망을 이렇게 가리우고 Да, вот так и закрывается все, решетку на окна ставят. 그리고 간수들이 그 죄수들을 이렇게 관리하고 또 이렇게 감시를 합니다. И все время надзиратели смотрят за заключенными, не дают им свободы. 저도 이제 교도소에 가서 이렇게 말씀을 전하는 적이 이렇게 종종 있는데요. И знаете, у меня есть случаи, когда я ходила и проповедовала заключенным в тюрьмах. 그분들이 기다리는 것은 언제 이 감옥에 나가는가 그 날짜를 세고 있습니다. Все они считают уже дни до того, как они освободятся из тюрьмы. 그들은 이제 가서 내가 다시는 이런 감옥에 내가 들어오지 말아야지. И все 각오를 они 합니다. хотят не вернуться больше туда никогда. 근데 어떤 사람들은 가서 얼마 안 있다가 다시 감옥에 들어옵니다. Но бывает часто, что люди, которые совершили преступление, совершают еще раз и возвращаются туда вновь. 그래서 또 반복된 생활을 이렇게 계속을 합니다. Вот таким образом все время повторяется их жизнь. 사람의 몸이 이렇게 구속이 되면은 굉장히 큰 불편을 있고 스트레스를 받는데 И знаете, из этого тело получает огромный стресс. 우리는 이렇게 지금 여기는 몸은 자유로운 것 같지만은 Но сейчас нам кажется, мы очень свободны с вами. 하나님이 볼 때 이 지구상에 살고 있는 모든 아담의 후손들은 Но Господь смотрит на нас такими глазами, что все потомки Адама в этом мире 이제 보이지 않는 감옥이 이렇게 있습니다. есть невидимая тюрьма для них. 이제 그것이 뭐냐면 죄악의 감옥인데요. Это что? Это тюрьма греха. 이제 마음이 갇혀 있는 사람이 있습니다. Но есть люди, которые заключены душою. 몸은 아무도 그 사람을 구속한 적이 없지만은 И хотя никогда в тюрьме не был физический человек, 마음은 어떤 생각에 이끌려서 정말 비참하게 사는 사람이 있습니다. но есть множество людей, которые заключены в своих мыслях, из-за этого 어떤 несчастными 사람은 чувствуют себя. 게임에 이렇게 중독이 되고 Они от любого зависимы становятся. 알코올이나 마약이나 도박에 중독이 되어서 Они зависимы от наркотиков, от алкоголя. 이제 건강하고 그들이 행복한 삶을 이게 다 잃어버리고 어디에 매여서 이렇게 사는 겁니다. Из-за того, что они зависимы от своей мысли и связаны ею, они теряют все счастье в этой жизни. 다시는 이렇게 하지 말아야겠다고 다짐을 하죠. 얼마 못 가서 다시 죄악의 길로 끌려가는 많은 사람들이 있습니다. И есть люди, которые сами себе обещают, больше этого не совершу, больше сюда не вернусь. 고린도후서 4장에 보면 4장 4절에 보면 만일 우리의 복음이 가리웠으면 망하는 자들에게 가리운 것이라. Да, и написано в втором послании к Коринфянам, то, что если закрыто этим людям, то закрыто те, которые под грехом. 뭔가 사람의 Евангелие. 마음을 가리우고 덮어버려서 아무것도 보지 못하게 하는 그런 어떤 힘이 있다는 거죠. У сатаны есть некая сила, которой он закрывает наши глаза, и мы не можем видеть благодать Евангелия. 복음이 가리워지는 사람은 이 세상의 신이 그 마음을 혼미케 하여 복음의 광채가 비치지 못하게 했다 그랬습니다. Люди, у которых сатана закрыл глаза на благую весть, на Евангелие, они живут, страдая в этом мире. 이렇게 두꺼운 커튼을 딱 막을 가려버리면은 이게 모든 것이 차단이 되어 버리듯이 И если мы закрываем штору на окне, мы ничего не видим, что на улице происходит. 이 세상의 신인 악한 마귀가 사람들의 마음을 가리워 버렸다고 И 그랬습니다. злой дух этого мира закрыл сердца и души человека. 그래서 하나님의 영광스러운 세계를 볼 수 있는 눈이 이렇게 잃어버렸고 Таким образом, у человека закрылись глаза, которые могут видеть милость и благодать Бога. 그래서 이 사물의 세계는 보지만은 신령한 하나님의 영적인 마음의 세계는 볼 수 없도록 만들어 버렸어. И Сатана сделал таким образом, что мы можем видеть физический, материальный мир, но мы не можем видеть Господа глазами. 아무것도 아닌 말 못한 우상을 섬기고 그걸 따라 그걸 신이라고 섬기는 사람들이 있고 Есть те люди, которые поставили себе идолов и верят, что это их Бог. 마음의 악한 생각과 욕망과 죄의 유혹에 끌려서 종노릇하는 사람들이
사람들이 진짜 많습니다. И есть также множество людей, которые не верят в Бога, но только следуют за своими плотскими желаниями и похотями. 에베소 2장에 보면 공중의 권세 잡은 자가 사람들의 마음을 이렇게 끌어가고 있다고 그랬습니다. В послании к Ефесянам написано о том, что князь мира сего ведет за собой злым духом души 그래서 사람의 человеческие. 마음에 원한 거 하고 싶은 대로 살도록 해서 И он заставляет человека жить так, как только он хочет. 하나님과 원수된 생각을 가지고 하나님과 다른 길을 가서 멸망을 당하도록 사탄이 그렇게 했다고 그랬습니다. Сатана все делает для того, чтобы человек в конце получил только погибель и смерть. 우리도 그렇게 태어나서 일생을 살아갈 수밖에 없는 사람이었는데 Поэтому мы, люди, имеем только одну жизнь. 긍휼이 풍성하신 하나님이 우리를 사랑하셨다고 그랬습니다. И Господь всемогущий, Он возлюбил нас. 우리는 태어날 때 본질상 진노의 자녀였다고 말씀하셨습니다. Он еще возлюбил нас до рождения и свидетельствовал об этом. 마땅히 저주를 받아 죽어야 할 우리를 Но мы, те, которые достойны были смерти и проклятия, 하나님은 우리를 불쌍히 여기시고 Господь смиловался над 그런 нами. 우리를 사랑하셨습니다. Он возлюбил нас. 우리가 잘할 때 하나님 우리를 사랑한 게 아니라 Поэтому, когда мы хвалимся, нам не нужно хвалиться собою. 하나님과 원수된 생각을 갖고 하나님과 원수된 길을 갖고 하나님과 원수된 일을 했을 그때에도 Но когда Господь дает нам какие-то трудности, даже какие-то проблемы и испытания, 하나님이 우리를 사랑하셨다는 겁니다. Господь возлюбил нас во всем. 하나님이 죄인을 사랑하시고 Господь возлюбил грешных нас 불쌍히 여겼습니다. и смиловался над 그게 нами. 하나님의 마음이었습니다. Это было Его сердцем. 그래서 우리를 하나님이 예수님을 통해서 살리시고 Поэтому Он своим Сыном Иисусом пожертвовал, чтобы спасти нас. 우리의 행위가 아닌 하나님의 온전한 약속과 은혜로 우리에게 복을 주셨습니다. Не нашими делами, но своей совершенной волей Он искупил нас. 그래서 에베소 2장 8절에 보면은 우리의 구원이 하나님의 선물이라고 그랬습니다. Поэтому все, что наше спасение произошло по милости 우리가 Бога. 뭘 잘해가지고 그 선물을 구원을 받았다면 우리를 자랑할 수 있지만은 Если бы мы сами заслужили спасение, мы могли собой хвалиться. 우리에게는 악분이었는데 하나님이 그런 우리를 향하여 예수 그리스도를 보내시고 Мы зло во всякое время, но Господь пожертвовал своим Сыном ради нас. 우리가 받아야 할 저주와 모든 형벌을 예수님이 대신 받으시고 Поэтому все проклятие, которые должны были получить мы, получил Иисус. 그리고 예수님의 마음을 우리에게 주셨습니다. И Господь дал нам свою великую любовь. 예수님의 생명을 주시고 예수님의 이름과 그 모든 나라를 우리에게 선물로 주셨습니다. Господь дал нам в дар Иисуса, Сына Своего драгоценного, и все царство Его. 그래서 우리에게 영생을 주시고 하나님의 자녀가 되는 이 모든 것은 전적으로 하나님의 은혜에 속한 선물인 것입니다. Это великий дар, то, что мы можем владеть той вечной жизнью, которую Господь дал нам через Иисуса. 저는 이 무비옷을 생각할 때마다 그 하나님의 은혜가 너무 이렇게 구체적으로 여기에 나타나 있습니다. Когда я смотрю на историю с Мефибосфеем, я вижу очень детально, в чем милость Бога 자, заключается. 어릴 때부터 무비옷을 길러 주었던 그 유모가 Вот та 무비옷에게 кормилица, которая с детства воспитывала Мефибосфея. 그 할아버지 사울 왕이 얼마나 다윗을 미워하고 죽이는지를 계속 이야기를 해줬습니다. Она все время рассказывала о том, что Давид ненавидит Саула, потому что он хотел убить его. 무비옷 도련님, 당신의 할아버지가 다윗 왕을 그렇게 미워하고 죽이려고 했습니다. Мефибосфей, мой господин, твой дедушка Саул гонялся и хотел убить, уничтожить Давида. 이제 이 나라는 다윗이 왕이 되어서 다스리고 있는데 И сейчас Давид управляет Израилем. 만일 당신이 그 사울의 손자인 걸 안다면 다윗은 반드시 복수할 겁니다. Но если он узнает то, что ты, Мефибосфей, есть внуком Саула, тогда он непременно убьет тебя. 겉으로는 안 그런 척해도 뒤에 가서 반드시 복수할 겁니다. И хотя не видно так, но он обязательно отомстит. 사람들은 이렇게 안녕하십니까 감사합니다 좋습니다 해놓고 뒤에 가서 이렇게 뒤통수를 치는 것이 인간입니다. Да, человек тот, который с виду улыбается, приветствует, но с другой стороны, со спины он может бросить камни и 그래서 уничтожить 쉽게 человека. 사람들이 사람을 향하여 마음을 열기가 힘듭니다. Поэтому очень тяжело изменить душу человека. 내가 아무리 친절을 베풀어줘도 그 사람이 진심으로 받지 아니하면 해가 되니까 Очень тяжело изменить сердце человека и вести его, 우리가 управлять им. 낯선 사람을 만나고 이렇게 한다는 것이 굉장히 이렇게 두렵고 그 힘드는 일인 것입니다. Поэтому встречаться с новыми людьми, не зная, какие они, очень тяжело нам бывает. 왜냐하면 세상에는 거짓되고 정말 약한 사람도 많기 때문에 Потому что много людей лживых в этом мире и 어떤 사람은 злых. 선을 악으로 갚은 사람이 있고 Есть те, которые платят злом за добро. 친절을 정말 이렇게 저주로 갚은 사람이
사람이 있습니다. На самом деле есть такие проклятые люди. 그래서 유모는 이렇게 왕궁에 가까이 있어 그 모든 것을 무비보셋에게 어릴 때부터 가르쳐 주었습니다. Кормилица с самого детства учила то, что при царском дворце находиться очень опасно Мефиосфею. 사람들은 태어나서 어릴 때 가장 처음 본 것에 대한 영향이 가장 크고 И знаете, самое большое влияние на ребенка именно в юном возрасте 또 происходит. 그것이 내 나름대로의 어떤 기준이 됩니다. И это становится основанием дальнейшего 그래서 роста и развития. 무비보셋은 다윗 왕에 대한 두려움이 있었습니다. Поэтому в Мефиосфее всегда находился в сердце страх перед Давидом. 언젠가 내 신분이 드러나면 다윗 왕이 나를 복수할 거야. Если Давид узнает, кто я, тогда он непременно 그래서 отомстит мне. 유모는 이 어린 무비보셋을 데리고 멀리 왕궁에서 떨어진 국경선 마을에 가서 숨어 살았습니다. Поэтому кормилица отнесла очень далеко от царского дворца, почти при границе, в маленькой деревне она поместила и спрятала его. 무비보셋이 이제 자라서 결혼을 해가지고 아들까지 두었는데 Но Мефиосфей вырос, женился и даже родил сына. 어느 날 무비보셋에게 다윗에 보낸 사람들이 와서 무비보셋을 찾았습니다. И однажды от Давида люди пришли, чтобы найти Мефиосфея. 여기에 사울의 손자 무비보셋이라는 사람이 살고 있습니까? Здесь ли проживает внук Саула Мефиосфей? 왕의 명령에 그를 데리고 오라고 합니다. По приказу царя нам нужно привести его к царю. 여러분 무비보셋이 그 이야기를 들었을 때 얼마나 두려웠겠습니까? Представляете, как Мефиосфей испугался, слыша это? 드디어 내 신분이 밝혀졌구나. Наконец-то он узнал 이렇게 обо мне. 숨어서 비참하게 사는 것도 여기서 끝나는구나. А теперь моя печальная жизнь закончится. 이제 다윗 왕이 나를 데리고 오라는 것은 나를 죽이려고 하는 Теперь 모양이로구나. царь просто уничтожит меня. 그래서 이제 사람들에게 이끌려서 다윗 왕 앞에 섰습니다. Поэтому его привели и поставили перед Давидом. 너무 두려웠습니다. Он очень боялся. 그래서 달달달달 무서워 떨고 있는 무비보셋을 향하여 Он дрожал от страха перед царем Давидом. 이 다윗 왕이 제일 먼저 한 말이 있는데 Есть первое слово, которое сказал Давид Мефиосфею. 그게 무슨 말입니까? Знаете, что он сказал? 여기 보니까 뭐라고 이야기했느냐면은 Здесь написано в Писании так. 7절에 보면은 В 7 стихе 9 главы. 다윗이 가로되 무서워 말라 И сказал ему Давид: не бойся, 내가 반드시 네 아비 요나단을 인하여 네게 은총을 베풀리라. я окажу тебе милость ради отца твоего Иоаннафана. 어떤 이야기냐면 무서워하지 말라 그 말. Он сказал: не бойся. 무서워하고 있는 요나단을 향하여 아니 무비보셋을 향하여 왕이 무서워하지 말라 이 말입니다. Царь Давид сказал Мефиосфею, который был сыном Иоаннафана: не бойся. 아니 무서워 말하니 왜 이런 일을 하지? Ой, почему он говорит мне не бояться? 그 다음 말이 중요합니다. Это очень важно, что он сказал после этого. 내가 반드시 네 아비 요나단을 인하여 은총을 베풀리라. Я непременно окажу тебе милость ради отца твоего Иоаннафана. 기억도 잘 안 나는 죽은 아버지 때문에 이 다윗 왕이 은총을 베푼다는 거예요. Благодаря отцу моему, которого я даже и не помню, он явит мне милость. 아니 죽은 우리 아버지하고 다윗 왕이 어떤 사이길래 아버지 때문에 내가 은혜를 입지? Что же произошло, что именно во имя отца моего, который умер уже, он явит мне 그러면서 милость? 사울 왕에 있는 모든 재산을 다 내가 찾아서 너에게 주겠다. И он обещает, что я верну все наследство, которое принадлежало твоему дедушке и 그 왕의 отцу. 가족을 섬겼던 종들을 다 너를 섬기도록 다 너의 종으로 주겠다. Всех рабов и слуг я верну тебе, чтобы служили тебе они. 그리고 너는 오늘부터 왕궁에서 살아. И с сегодняшнего дня ты живи в царском 너는 дворце. 내 아들과 똑같은 왕자 중 한 사람처럼 대우할 거야. Мы будем принимать тебя как одного из сыновей моих принцев. 그리고 매일 하루 세 끼 식사를 하는데 И 3 раза в день мы питаемся. 내 상에서 와서 나하고 같이 식사를 해야 돼. Всегда тебе нужно приходить и со мной есть за столом. 지금 왕이 상상도 할 수 없는 놀라운 이야기를 하고 있어요. Сейчас для Мефиосфея это что-то шокирующее. Он даже не представлял, что он может такое сказать. 아마도 무비보셋이 자기 귀를 의심했을 거예요. Он начал сомневаться в том, что он слышит. 아니 지금 도대체 왕이 무슨 이야기를 하고 있지? Что сейчас царь мне говорит? 아버지 때문에 은혜를 베푼다고. Благодаря моему отцу он даст мне 그리고 милость. 모든 재산을 다 다시 돌려주겠다고. Он пообещал вернуть все мое имущество. 그리고 나를 왕궁에서 살도록 해준다고. И он говорит, что мне позволяет жить в царском дворце. 왕자와 하나처럼 대우를 해주고. Он сказал, что как принца будет принимать 더군다나 меня. 하루 세 끼 늘 왕과 함께 식사를 하도록 해준다고. И он сказал, что позволяет мне съесть за царским столом 3 раза в день. 이게 꿈이야 생시야. Это точно ли не сон? 정말 생각도 할 수 없는 놀라운 소식을 들은 Он был 거예요. просто шокирован такой новостью. 아마 무비보셋이 막 이렇게 떨어봤을 거예요. Он, наверное, начал бить себя по щекам. 보고 Начал себя щипать. 이게 꿈이야 진짜 Точно ли это 현실이야. не сон? 여러분 꿈입니까 현실입니까? Это сон или реальность? 그것은 왕의 입을 통해서 들려지는 말씀이었습니다.
Это было слово, которое сказал царь. 여러분 그 소식은 나쁜 소식입니까? 좋은 소식입니까? Тогда для Мефисфета хорошая новость или плохая? 기쁜 소식이죠. Это очень радостная новость. 복음이죠. Это же Евангелие для него. 그를 살려주는 놀라운 은혜의 말씀입니다. Это удивительное слово, которое спасает его дальнейшую жизнь. 모비우스 감당할 수 없는 그런 놀라운 감동을 받았습니다. Он был очень удивлен и впечатлен такими словами. 그래서 왕을 향하여 무릎을 꿇고 이야기했습니다. Поэтому, став на колени, он говорил перед царем. 왕께서 죽은 개 같은 나를 왜 이렇게 돌아보시고 생각을 하십니까? Что такое раб твой, что ты презрел на такого мертвого пса, как я? 나는 죽은 개와 같은 형편없는 사람인데 Я жил как мертвый пес. 나는 이런 왕의 마음을 모르고 왕을 오해하고 왕을 등지고 왕을 판단하고 왕을 불신했는데 Я не доверял царю, осуждал его и имел недоразумение. 나는 쓰레기 같은 그런 생각을 품고 평생을 살았는데 Я жил как мертвый пес. 왕은 하나님 앞에 이렇게 고귀한 마음을 품고 나를 찾았구나. Но ты, царь, так принял меня теплым сердцем. 이런 왕의 마음을 모르고 내 마음을 믿고 사는 것이 얼마나 악하고 더러운 삶이었는가. Насколько до сих пор я был злым и таким грязным человеком. 왕이시여 저는 죽은 개 같은 사람입니다. Великий царь, я как мертвый пес. 한국에서 제일 큰 욕이 뭐냐면은 И знаете, какое самое большое ругательное слово в нашей стране, в Южной Корее? 개 이름을 빗대서 이야기하는 Это 겁니다. когда мы представляем слово собака к 개 какому-то 같은 обзывательству. То есть подобен псу. 그럼 이제 천상 원수가 되는 거예요. Тогда это враг на всю жизнь становится человек. 가장 인간을 모욕하는 단어가 개를 빗대서 이야기하는 거예요. Когда мы хотим обозвать человека плохим словом, мы всегда говорим как щенок или пес. 여러분 살아있는 개를 가지고 이야기해도 인간이 그렇게 이제 악한데 Вот настолько, если человек хочет обозвать кого-то, он использует слово пес. 무비봇은 자기 자신을 죽은 개라고 생각을 했습니다. Но Мефисфей думал о себе, я как мертвый пес. 정말 나는 스스로 아무것도 쓸모없는 Я 사람이었는데 такой бесполезный, я ничего сам не могу добиться. 왕이 이렇게 큰 은혜를 베풀어 주시니 Но царь мне такую великую милость явил. 감당할 수가 없는 거예요. Он даже не мог стерпеть радости. 그게 이제 무비봇의 마음에 일어난 거예요. Это все, что произошло в сердце Мефисфея в тот момент. 내가 생각을 잘못했구나. Я неправильно думал до сих пор. 내가 왕의 마음을 오해했구나. Я не знал о душе царя. 내가 유모의 말만 듣고 다윗을 불신했구나. Я не доверял царю Давиду, потому что всегда слушал только кормилицу. 그 죽은 유모가 나한테 진짜 잘못된 이야기를 해줘서 나는 그걸 믿고 불행하게 살아왔구나. Она неправильно научила меня, и поэтому я в несчастье до сих пор прожил. 마음을 돌이킨 거예요. Тогда он покаялся в своем сердце. 제가 그렇게 살았습니다. Я тоже так жил. 저는 하나님이 무서운 분으로만 생각을 했어요. Я всегда боялся Бога. 내가 잘못하면 하나님이 벌을 내리고 Я думал, что Бог проклянет меня за все мои грехи. 정말 내가 이렇게 잘못 살면 지옥에 보내는 하나님인 줄만 Я думал, за 생각했어요. грех мой Господь отправит меня в ад. 뭔가 내가 잘하면 하나님이 복을 주시고 Но Господь такому человеку, как я, дал 내가 благословение. 열심히 내가 하면은 하나님이 저를 사랑하는 줄 알았지. Я думал, что если я постараюсь, я смогу всей душой любить Бога. 정말 나같이 추하고 형편없는 더러운 죄인을 Но на самом деле я понял, насколько я грязный и грешный перед 사랑하는 Ним. 하나님의 마음을 깊숙하게 알지를 못했습니다. Я не знал глубину своего самого сердца. 존 뉴턴이라는 목사님이 계셨습니다. 존 뉴턴. И был Джон Ньютон, это 이분은 пастор. 이제 영국 분이신데 Он англичанин, 그는 젊은 날에 아주 악한 삶을 살았습니다. и он очень злую жизнь вел перед Богом. 아프리카의 노예들을 갖다가 속여가지고 팔아서 이렇게 아주 나쁜 짓을 많이 했습니다. Он очень много совершил плохих поступков для Африки. Он забирал все и продавал это в другие 그리고 страны. 그 돈으로 허랑방탕하고 모든 죄악의 향락을 즐겼습니다. Также он во всех плохих был делах и преступлениях замешан. 이제 어느 해도 그 아프리카에 있는 사람들을 속여가지고 이 배에 태워가지고 이제 오는데 Он, получается, собирал людей, африканцев, и возил их в рабство. 큰 풍랑을 만났습니다. Но вдруг он попал в большой шторм. 이제 그 배가 침몰해서 죽을 지경이 됐습니다. И тогда почти перед смертью он встал. 그런데 존 뉴턴이란 이분의 어머니는 친실한 신앙인이었습니다. Но тогда у его мама, знаете, она была искренне 그렇게 верующей. 하나님과 예수님의 이야기를 들었지만 그는 다 무시하고 정말 이 세상에서 가장 악한 삶을 살았는데 До сих пор был очень грязным и злым человеком. Он никогда не слышал то, что мама учила его о 그때 Боге. 그 죽음 앞에 이르렀을 때 갑자기 생각이 났습니다. Но когда он встал перед смертью, он подумал, 하나님 만일 당신이 살아계신다면은 если бы
если бы я знал, что я так умру, 저를 이 풍랑에서 살려만 주신다면은 Господи, Ты спаси меня хотя бы из этого шторма. 이제 내가 당신을 섬기겠습니다. Если Ты спасешь меня, тогда я смогу жить ради 자기도 Тебя. 모르게 그런 기도가 나왔습니다. И он так помолился перед Богом. 그런데 어떻게 풍랑이 잔잔해지고 무사히 영국에 도착을 И 했습니다. каким-то образом он смог спокойное место 그런 месяц 악한 переплыть и спастись 노예상의 от 그 шторма. 일을 청산해버리고 И он полностью всех отпустил людей, которых 런던 забрал. 시내에 있는 어느 작은 교회에 갔습니다. И он пошел в маленькую церковь, которая была 예, неподалеку. 거기 가서 하나님의 아들 예수 그리스도의 복음을 들었습니다. Он услышал благую весть о Иисусе и его жертве. 원수된 죄인을 위해서 십자가에서 그 아들을 정말 이렇게 피를 흘려 죽으신 하나님의 사랑을 깨닫고 Он увидел огромную любовь, которую отдал своего единственного сына за него. 그런 하나님의 큰 사랑으로 죄사함을 받고 거듭나서 하나님의 종이 되었습니다. Он смог покаяться, родиться свыше и стать драгоценным слугой Бога. 그리고 26년 동안 하나님의 그 복음을 위해서 일생을 살다가 세상을 떠났습니다. 26 лет он прослужил искренним сердцем перед Богом и покинул 이제 этот 그가 мир. 나이가 들었을 때 점점 눈이 어두워졌습니다. И знаете, он начал постепенно слепнуть. 왜냐하면 젊은 날에 너무 방탕한 삶을 많이 살았기 때문에 이제 나이가 들어서 눈을 잃어버리고 시력을 잃어버렸습니다. Потому что он очень плохо, много плохих преступлений совершил, это повлияло на его здоровье, он начал терять 예, зрение. 그분이 눈을 잃어버렸지만은 하나님의 큰 그 은혜의 사랑을 그는 잊을 수가 없었습니다. Он хотя потерял зрение, но он не мог забыть в своем сердце ту великую благодать, которую дал ему Господь. 그래서 그분이 글을 썼습니다. Поэтому он написал стихи. 나 같은 죄인 살리신 주 은혜 놀라와. Мне удивительно благодать Господня, которую Он спас такого грешника, как я. 예, 잃었던 생명 찾았고 광명을 얻었네. Да, я получил огромную милость и благодать от Него. 전 세계인들에게 있어서 가장 많이 불려준 찬송이 Amazing Grace인데요. И именно это стало текстом для гимна прославления, который известен во всем мире, Amazing Grace. 그 Amazing Grace 가사에는 이 존 뉴턴 목사님의 마음의 간증이 거기 서려 있습니다. Именно в этих стихах этого прославления написано свидетельство о том, как Господь возлюбил его. 나같이 추하고 더러운 이 죄인을 살려주신 하나님의 은혜가 너무 고맙다 이 말입니다. Такая благодать великая Господа ко мне, такому грязному грешнику. 예, 나 같은 죄인 살리신 주 은혜 놀라워. 이제 이 찬송을 그렇게 이제 가사가 거기서 나왔습니다. И потом на основе его текста написали этот гимн. 하나님의 은혜가 너무 큰 거예요. Такая благодать великая была. 저는 무비옷을 생각하면 그 목사님도 생각이 на고. Когда я вспоминала Мемфисфи, я думала об этом пасторе. 정말 세상에 소망이 없는 아주 형편없는 저를 구원해 주시는 주님의 은혜도 생각이 나고. Я увидел ту великую благодать, который спас и меня, который был грешником. 여러분 그게 하나님의 사랑이요 은혜입니다. Это любовь и великая благодать Его. 나는 가장 소망이 없고 어둡고 추악했는데 Когда у меня была большая печаль и большая тьма в жизни, 그 거룩하고 흠도 없는 영광스러운 하나님의 아들 예수님께서 и именно Иисус, славный Сын, единственный Господа, 나 같은 죄인 하나를 구원하기 위해서 그 하늘의 영광 보좌를 버리고 낮고 천한 몸으로 이 땅에 오셔서 Он оставил славный престол на небесах и спустился на эту грязную землю, чтобы спасти меня. 내가 받아야 할 모든 저주와 모욕과 부끄러움을 다 당하시고 Все гонение, проклятие, которое был достоин я, Он понес вместо меня. 내 죄값을 치르기 위해서 십자가에 죽으셨습니다. Он погиб на кресте, чтобы оплатить цену моих грехов. 하나님이 그러한 세상의 사람들을 사랑하셨습니다. Он возлюбил всех людей в этом мире. 하나밖에 없는 독생자를 주셔서 우리를 살려주셨습니다. Господь отправил единственного своего Сына за нас. 지금 무비보셋의 마음속에 다윗의 이야기를 들으면서 그 생각이 지금 복받쳐 오르는 겁니다. И сейчас Мефисфи, когда думает о великой милости Давида к нему, он также думал, как 그래서 я. 그가 말하기를 왕께서 죽은 개 같은 나를 돌아보십니까? Поэтому он говорит, как ты обратил внимание на такого мертвого пса, как я? 이제 그때부터 무비보셋은 왕궁에서 생활을 하는데 И с того момента Мефисфи стал жить в царском 두 дворце. 발이 이렇게 이제 절뚝이기 때문에 이제 절뚝이 이렇게 이제 Из-за того, что он был хром, он каждый день спотыкался и хромал на обе ноги. 다윗은 그 절뚝발이 무비옷을 보지 않고
Но Давид никогда не смотрел на Мефисфея, который хромает. 그 친구 요나단과 하나님의 이름으로 약속한 약속 안에서 무비봇을 보는 Но 겁니다. всегда смотрел через обетование, которое он дал Иоаннафану во имя Господа. 저는 지금도 참 형편없는 연약한 인간이지만은 Хотя я остаюсь грязным и недостойным человеком. 하나님이 그런 형편없는 나를 보지 않고 예수님을 통해서 저를 볼 때 Но никогда Господь не смотрит на меня самого, всегда через кровь Иисуса. 저는 죄인이 아니고 의인이에요. Он называет меня не грешником, а праведником. 저는 세상에 속한 마귀의 자식이 아니고 영광스러운 하나님의 자녀가 되었습니다. Я не принадлежу этому грешному миру, я принадлежу Его Царству вечному. 이제 제가 56년 전에 꿈에도 그린 우크라이나보다 더 좋은 나라가 하늘나라입니다. И намного богаче и величественнее Царство Небесное, чем Украина, о которой я мечтала еще 56 лет назад. 비록 이 몸은 이 땅 위에 살고 있지만은 Хотя сейчас я живу телом здесь, 제 마음은 하늘나라에 있습니다. но мой дух уже находится в Царстве 그래서 Небесном. 제가 하늘나라에 가면 제일 먼저 예수님 얼굴을 한번 보고 싶어요. Поэтому я всегда хочу благодарить Иисуса. 그리고 예수님 이렇게 십자가에 또 못 자고 옆구리에 창각도 한번 보고 싶었어요. Я очень хотела увидеть, как же Иисус погиб за мои грехи. 그리고 예수님께 이제 물어보신 질문이 많은 거예요. Знаете, я очень много хочу чего спросить у Иисуса. 예수님 십자가에 못 박힐 때 얼마나 아프셨어요? Насколько тебе было больно, Иисус, когда ты страдал за меня? 예수님이 그런 모욕적인 이야기를 듣고 모든 사람에게 침뱉음을 당하고 매를 맞을 때 예수님 마음이 어땠어요? Как ты себя чувствовал? Наверное, тебе так тяжело было, когда тебя плевали, обзывали и гнали за 정말 меня. 나 같은 죄인을 구원하시려고 예수님이 그렇게 큰 희생을 치르셨군요. Иисус, ты такую огромную жертву отдал за меня грешного. 그래서 예수님 앞에 이제 가면은 제가 제일 먼저 가지고 무릎을 꿇고 이제 이렇게 큰 절을 한번 이제 드리고 싶은 거예요. Поэтому сперва я хочу поклониться, сделать большой поклон Иисусу за то, что Он спас меня. 제가 오늘 와가지고 너무 감동적인 모습을 봤어요. Знаете, однажды я увидел что-то удивительное. 우리 여기 베드로 목사님 계신데 Здесь есть пастор Петр, 무릎을 꿇으셨어요. и он стал на колени перед Богом. 제가 너무 가슴이 찡했어요. Знаете, это очень тронуло меня. 그래서 제가 얼른 사진을 딱 찍었어요. И я запечатлела это на фотографии для себя. 목사님이 하나님 앞에 무릎을 꿇으시고 Настолько он поклоняется Господу, на колени он стоит. На 왕 колени 앞에 он 가면은 стоит. 모든 사람이 무릎을 꿇는데 Да, и очень многие люди становятся перед Богом на колени. 목사님 마음속에 예수님이 왕이시구나. Но я почувствовал, точно в его сердце присутствует Иисус. 그래서 주님 앞에 가장 낮은 모습으로 무릎을 꿇었어요. Потому что он в самом низком положении на колени стал перед 저도 Богом. 하늘나라 가면은 예수님께 무릎을 꿇고 싶습니다. Поэтому в первый день, когда я попаду в Царство Небесное, я хочу стать на колени перед 아니 Иисусом. 이 땅 위에 살면서도 무릎을 꿇고 싶은 거예요. Я даже хочу, живя на этой земле, становиться на колени перед Иисусом. 아프리카에 아주 적은 나라 스와질랜드라고 하는 나라가 있습니다. И знаете, есть одна небольшое королевство, Свазиленд в 그 Африке. 나라는 지금도 왕이 나라를 다스립니다. И до сих пор управляет страной король. 이제 저들 목사님들과 우리가 가서 그 왕과 모든 가족들에게 복음을 전했습니다. И мы проповедовали благую весть этому королю и всем его членам семьи. 그 왕이 저희들에게 3만 평이나 되는 땅을 주었습니다. И он даже выделил нам почти 1000 квадратных метров, чтобы мы построили молитвенный дом. 목사님은 여기다가 예배당을 지으시고 И, пастор, здесь постройте молитвенный дом. 목사님은 여기에 이제 사는 집도 지으시고 И здесь вы построите еще свой 그리고 дом. 우리나라에 와서 온 국민에게 마음껏 이 하나님의 복음을 전해 주십시오. Вы приезжайте к нам в страну и проповедуйте всем жителям 그 Евангелие. 국왕이 구원을 받고 하나님의 정말 사람이 됐습니다. Этот король, он получил прощение греха. Он поклоняется теперь 나는 Господу. 왕이지만 만왕의 왕이신 예수님 앞에 내가 무릎을 꿇습니다. Хотя я король, но я поклоняюсь царю царей. 저는 정말 그분이 훌륭한 분이라고 생각했습니다. Да, я считал, что он очень великий король. 그 왕 앞에는 모든 장관들이나 모든 신하들이 올 때에 그냥 이렇게 걸어서 못 옵니다. Знаете, в кабинет, где находится король, нельзя зайти на двух ногах. 그 왕 앞에 지금도 나갈 때 어떻게 나가느냐면 이렇게 해가지고 Даже сейчас 이렇게, все его подчиненные 이렇게, вот так 이렇게, перемещаются в его 이렇게 엎드려 기어서 가비네트. 왕 앞에 가는 겁니다. И поэтому они все на коленях стоят. 이제 우리 박옥수 목사님이 그 왕 앞에 갔을 때 이제 그럼 나도 이렇게 왕 앞에 이렇게 가야 됩니까 하고 물었습니다. Но наш пастор Успа, когда пошел на встречу с этим королем, он спросил, мне тоже заползти нужно на коленях? 외국 사람들은 안 해도 된다고 그랬어요. 걸어갔다고 그랬어요. Но ему секретарь сказал, что если вы иностранец, вы можете 여러분 зайти на ногах. 왕은 그만큼 힘이 있고 영광이 있고 권세가 있습니다. Представляете, насколько великая власть этого царя и его слава. 예수님은 만왕의 Но 왕이십니다. Иисус – это царь царей. 그래서 이 무비보셋이 다윗 왕 앞에 그 마음을 가졌고 Поэтому Мефисфет
тоже имел такое сердце перед Давидом. 예, 다윗은 하나님 앞에 그 마음으로 이렇게 사셨습니다. И он таким сердцем жил перед Давидом всю жизнь. 그래서 이 무비옷은 그때부터 왕궁에서 왕과 함께 생활하는데 С того момента он начал жить в царском дворце. 왕이 무비옷을 만날 때 어디서 만나느냐면은 Но где же они встретились? 식탁에서 식사할 때 이렇게 만납니다. Они встретились за столом, когда ели. 제가 여기 교회에 와서 이틀 밤을 잤습니다. Знаете, здесь в церкви я ночевал 2 ночи. 너무 잠을 잘 잤어요. Я очень-очень хорошо спал. 정말 잠을 잘 잤어요. Так удобно я спал. 피곤했는데 잠자고 나니까 아주 몸이 이렇게 상쾌했습니다. Я, конечно, немножко физически устал, но когда я отдыхала здесь, мне очень понравилось. 그리고 음식이 너무 맛있었어요. И знаете, мне так было вкусно есть у вас. 그 요리하시는 분이 아주 음식을 잘해줬어요. Те, которые готовили для нас, очень всем сердцем приготовили. 저는 이 우크라이나가 제 체질에 맞는 것 같아요. Мне кажется, это очень полезно мне здесь находиться, в Украине. 그래가지고 막 배가 이렇게 막 나왔어. 배가 막 나왔어요. Всегда я только поправляюсь здесь. 이렇게 정말 또 이렇게 좋으신 목사님을 만나고 Я встретился с прекрасным пастором. 또 우리 성도님들 너무 이렇게 좋으시고 친절하시고 Также все вы очень приветливые люди, очень открытые. 무엇보다도 하나님을 찬양하고 말씀을 이렇게 듣는 모습이 너무 아름답습니다. Но больше всего мне нравится смотреть на ваши открытые сердца перед Словом Бога. 정말 우리는 잘못된 생각 하나가 우리를 불행하게 만드는 겁니다. Часто из-за неправильного мышления мы можем сделать себя же 저는 несчастными. 옛날에 제가 참 불행한 사람이라는 생각에서 못 벗어났는데 Я долго думал, что я несчастный человек. 지금은 제가 참 행복한 사람입니다. Но сейчас я точно заверяю, что я счастливый человек. 성경에 보니까 행복한 사람을 로마서 4장에서 말씀했더라고요. В Библии в послании к римлянам написано о счастливом человеке. 일한 것이 없고 경건한 것도 없는데 하나님이 그 사람을 의롭다고 그랬습니다. Да, ничего мы не имеем, но Господь оправдал нас. 일을 하는 사람은 일한 대가를 이거는 내가 수고해서 얻은 거, 내가 일을 한 거야. 이제 자기에게 권리가 있지만은 Не делающему, но верующему. Мы, если бы что-то сделали, это было бы нам оплатой. 일을 하나도 한 것이 없는데 일한 사람과 똑같은 대우를 해주면 그 사람은 은혜를 입은 겁니다. Но человек, который ничего не сделал, но получил такую же оплату, как и те, которые сделали, это милость. 마태복음 20장에 보면 포도원의 비유를 예수님이 이야기하셨는데 Иисус в Евангелии от Матфея приводит пример притчу. 어떤 사람은 하루 한 대도란의 품삯을 받기로 하고 이른 아침에 포도원에 들어가서 일을 했습니다. Притчу о винограднике, то, что человек пришел и проработал всего лишь час 주인은 там. 또 3시간 있다가 또 사람들에게 포도원에 와서 일을 하면 내가 상당하게 돈을 주겠다고 그랬습니다. Хозяин вышел утром и собрал некоторых людей, потом вышел еще позже, через 3 часа, собрал 그래서 некоторых других 3시, людей. 6시, 9시 그리고 맨 나중에 11시에 들어온 사람이 나옵니다. Он собрал людей в 3, в 6, в 9 и в 11 часов, 이제 последний день 하루 он 일과가 собрал. 다 끝나고 이제 마무리를 할 때 11시에 사람이 들어왔어요. И получается, когда уже заканчивалась работа, виноградники пришли последние в 11 часов. 이 사람들은 어떻게 들어왔냐면 이제 주인이 나가서 보니까 그 장터에서 하루 종일 놀고 있는 거예요. То есть они вот этот последний час просто ничего уже не делали. 아니 당신들 하루 종일 이 장터에서 왜 놀고 있어요? О, вот смотрите, мы страдали весь день, почему вы отдыхаете? 근데 그 사람들이 뭐라고 했냐면 아니 우리는 일을 하고 싶은데 아무도 우리를 써주는 사람이 없어요. Но почему вы до сих пор, они почему до сих пор не работали? Никто не хотел нанять их. 보통 이제 일을 시킬 때는 일을 할 만한 사람, 잘한 기술이 있고 신체도 좋고 힘도 좋고 이제 이런 사람들을 시키지. Когда людей нанимают на работу, всегда смотрят на их талант, на их способность и, получается, квалификацию. 힘도 없고 기술도 없고 일하면은 일을 망가뜨리는 사람 누가 시킵니까? Но если человек ничего не умеет, не имеет квалификации, не имеет способности, тогда зачем его брать на 이런 работу? 보통 세상에서는 아주 잘하는 사람을 뽑아서 쓰는데 В мире всегда берут способных на работу. 근데 이 포도원 주인은 좀 다르는 거예요. Но этот хозяин виноградника немножко отличался. 그 일 못하는 사람도 자 우리 포도원에 들어와 이제 끝날 때가 됐지만 들어와 그랬습니다. Даже когда уже закончился почти рабочий день, он все равно привел людей в свой 이제 виноградник. 조금 있으니까 하루 일과가 다 끝났어요. Уже через час закончился рабочий день. 이제 주인이 그 관리인한테 야 맨 나중에 들어온 사람부터 계산해 줘라 그랬습니다. Но распорядителю он сказал, рассчитайте от последних. 자 11시 맨 나중에 들어온 사람이 앞으로 오세요. Последние, которые пришли в 11 часов, приходите сюда. 근데 그 주인이 그 얼마를 주면 한 데나리온을 주는 거예요. Сколько он заплатил? 1 динарий. 자 1시간밖에 안 했는데 12시간 일한 품삯을 준 거예요. Он заплатил за 12 часов работы человеку
человеку, который проработал всего лишь час. 그래서 이 사람들이 깜짝 놀랐어요. Все были удивлены. 아니 우리는 일도 안 했는데 왜 이렇게 많이 주세요? Ой, как же, мы даже ничего не сделали, как вы нам 혹시 платите так 주인이 много? 계산 잘못한 거 아니에요? Может быть, неправильно посчитали? 조금 이따 나중에 계산 잘못했으니까 돌려줘 하고 그러는 거 아니에요? Вы рассчитаете, а потом нам дайте меньшую часть. Это неправильно ли? 그렇잖아. 너무 고마운 거예요. Но они очень благодарностью большой приняли. 감사합니다. Спасибо, хозяин. 감사합니다. Спасибо большое за благодать такую. 그보다 먼저 들어온 사람이 딱 보니까 야 1시간 일했는데 한 데나리를 주거든. И те, которые пришли первые, они посмотрели, а если 1 час поработали, 1 динарий дал. 우리에게는 많이 줄 것 같은 생각이 든 거예요. Тогда они подумали, нам больше заплатят. 자, 그다음 9시에 들어와가지고 9시간 일한 사람 일로 오세요. Тогда теперь кто в 9 пришел, 이제 подходите сюда. 3시간 일한 사람 일로 오세요. Да, те, которые поработали с 3 часов. 당신들도 한 데나리온 И 주세요. вам всем по 1 динарию. 근데 이 사람들이 좀 기분이 안 좋았어요. Тогда у них испортилось настроение. 아니 주인이 이것밖에 안 줍니까? А как это так мало вы нам заплатили? 왜 что? 뭐가 잘못됐어? Я в чем-то ошибся? 아니 저 사람은 1시간밖에 안 했는데 한 데나리온 줬는데 우리는 3시간이나 일을 했는데요. Нет, но они же работали всего лишь час, а я с 3 часов. 야 잔말 말고 가. Да, иди, бери свой динарий и уходи. 그리고 6시간 일한 사람이 앞으로 와. Те, которые с 6 часов работали, 이 подходите. 사람들에게도 한 데나리온씩 주는 Им 거예요. также по 1 динарию 자, раздал. 9시간 일한 사람에도 한 데나리온 주고 И те, которые пришли в 9 часов, тоже 하루 получили по динарию. 종일 12시간 일한 사람에도 한 데나리온을 줬어요. Всем дал он по динарию. 근데 11시에 들어온 사람만 감사했고 Но только те, которые пришли последние, 나머지 благодарят. 사람들은 주인을 불평하고 Все 원망을 했어요. остальные, наоборот, начали роптать на хозяина. 아니 내가 저 사람보다 일을 많이 했는데 왜 저 사람과 똑같이 대우를 해주는 거야? Вы уже больше проработали, почему вы сравниваете их с ними, которые меньше проработали? 주인이 원망하는 사람을 다 불렀습니다. Да, хозяин призвал те, которые 내가 роптали. 무슨 잘못한 게 있어요? Я что-то неправильно посчитал? 뭐 잘못한 건 없지만 그래도 왜 저 사람은 1시간 일했는데 한 데나리온 주고 12시간 일한 사람을 똑같이 줘요? Нет, вы не ошиблись, но почему вы нам платите так же, как и тем, которые час всего лишь проработали? 내가 그 사람에게는 주고 싶어서 그랬어. Потому что мы так договорились с 그 ними. 사람이 일도 못하고 하루 종일 일거리 돈도 없이 집에 들어가면은 И эти люди, которые целый день страдали виноградники, когда вернутся домой, 그 아들과 가족 자식들이 있는데 어떻게 살 거야? да, как они будут кормить своих детей? 이 사람 내가 손해를 보더라도 내가 손해를 보더라도 한 데나리온을 줘야 되겠구나. Да, мне нужно, наверное, им больше заплатить. 그래야 이 사람이 가서 아내도 자식들도 이렇게 먹여 살릴 수가 있겠구나. Тогда, наверное, они тоже могут накормить свою семью. 그래서 주인이 손해를 보고 그 사람에게 주인의 돈을 준 거예요. И тогда он не смотрел на кто больше проработал, он 이 всем одинаково 사람은 раздал. 이 사람은 일도 못할 뿐만 아니라 일도 안 했는데도 한 데나리온을 받았으니 은혜를 입은 거예요. Даже те, которые мало проработали, ничего почти не сделали, он им заплатил одинаково, поэтому 그래서 они получили 자기를 благодать. 생각을 해주고 자기를 살펴주는 주인이 고맙더라 이 말입니다. Тогда они могут благодарить хозяина, который так позаботился о них. 예, 그래서 일을 안 했는데도 의롭다 하신 하나님을 믿는 자에게는 그 믿음을 의로워지신다 그랬어요. И Господь сказал, праведность есть наша вера, то, что мы оправданы не по делам. 그래서 하나님이 이 사람이 행복한 사람이다. Такие люди счастливые. 그 불법을 사하심을 받고 И получили благословение, и получили прощение незаконно. 그 То, что они 죄를 исполнили закон. 가리움을 받은 사람은 복이 있고 Именно те, которые получили милость, у них благодать 또 есть. 주께서 그 죄를 인정치 아니할 사람은 복이 있도다. Да, есть люди, которые ничего не сделали благодать. 이 이야기를 다윗을 통해서 하나님이 이야기해 줬어요. Это именно через Давида и Мефисфея мы можем видеть. 바로 행복한 사람은 은혜를 입은 사람입니다. Счастливый тот, который получил благодать. 이 무비보스를 보면은 100% 아버지 때문에 은혜를 입은 사람이에요. Мефисфей 100% получил от Давида 저도 благодать. 100% 예수님의 은혜로 하나님 앞에 이렇게 설 수가 있어서 행복한 사람이고 Также я счастливый, потому что 100% меня помиловал 이 Господь. 세상에 어느 누구라도 예수님 한 분으로 하나님 앞에 당당히 설 수 있고 나갈 수 있는 사람은 행복한 사람입니다. Любой человек может быть счастливым, когда он становится посредством Иисуса перед Богом. 1945년 8월 15일 날 2차 세계 대전이 끝났습니다. 15 августа 1945 года закончилась Вторая мировая война. 유럽에도 전쟁이 있었고 아시아에도 전쟁이 있었는데 Да, была на Востоке, и в Азии и в Европе была война. 유럽에서는 독일이 패망함으로 1943년도인가 전쟁이 끝났는데 И получается, в Германии закончилась война
в 1945 году. 아시아 태평양에서 раньше. 일본이 전쟁을 일으켜서 1945년 8월 15일 날 이제 전쟁이 Но 끝났습니다. в восточной части закончилась война 15 августа официально. 예, 미국에서 원자 폭탄을 이 일본 히로시마와 나가사키에 투자함으로 천황이 무조건 항복을 했습니다. Когда на Хиросиму и Нагасаки была сброшена бомба, 네, 이 장면은 이제 일본이 미국한테 항복하고 있는 장면입니다. вы можете видеть, как японский представитель подписывает акт о том, что он сдается и Америке. 예, 저희 대한민국은 일본의 식민지로 36년 동안 억압을 당하면서 살아왔습니다. Мы также, Южная Корея была 36 лет колонией Японии. 일본 사람들은 우리나라의 많은 국민을 죽이고 모든 것들을 다 빼앗아 갔습니다. Очень многих людей они убили в нашей стране и забрали все, что можно было вынести. 예, 그리고 이제 1972년 1월 25일 날 일본에 이제 신문에 이런 기사가 납니다. И была статья, следующая, пожалуйста. next Напечатали time, статью 장면 한번 25 января в Японии, в газете. 지금 이제 저쪽 위에가 잠깐 한번 지도를 한번 Да, 주시죠. еще раз, пожалуйста, карту верните. 저 맨 위에가 저 대한민국이라고 나라고요. Вот посередине это наша страна, Южная Корея. 예, 지금 이제 여기가 태평양 섬에 있는 괌이라고 하는 자그마한 섬입니다. А вот здесь остров Гуан, который принадлежит Америке. 이제 이 괌은 지금 미국의 영토인데요. Да, на данный момент он уже принадлежит Америке. 1972년 1월 25일 날 이제 이 괌에서 어떤 일이 일어났냐면은 25 января 1972 года что же случилось? 2차 세계대전 때 이 괌의 전쟁에 참여했던 요코이 병장이라고 하는 그 병사가 발견이 된 거예요. Нашли одного солдата японского, которого звали Юко, и который участвовал в Второй мировой войне. 예, 한번 다음 장면 넘겨주시기 Просто 바랍니다. следующий слайд. 예, 다음 Нет, 장면. следующий слайд. 예, 바로 이제 이 사람이 요코이 이 병사입니다. Вот это сержант Юкой. 예, 이게 이제 저 1972년도 일본 신문에 이제 톱 기사로 난 장면인데요. Это статья, которая была опубликована в 1972 году в японской газете. 그 괌의 정글 땅굴 속에서 이 요코이 병사가 28년 만에 전쟁이 끝난 지 28년 만에 발견이 됐습니다. В джунглях этого острова Гуан нашли его в пещере, в которой он провел 27 лет. 예, 그래서 이제 온 일본이 난리가 났습니다. 야, 아직도 일본군 병사가 살아 있다고. И поэтому все были шокированы, то, что до сих пор жив японский солдат. 그런데 이 요코이 병장이라는 사람이 28년 동안을 왜 이렇게 불행하게 살았느냐면은 Но почему же этот солдат так несчастно провел 27 лет в пещере? 마치 무비보셋처럼 잘못된 생각에 잡혀 있었기 때문에 그랬습니다. Словно как Мефистофель имел недоразумение. 일본은 군인들에게 아주 철저한 정신 교육을 시켰습니다. 군인들에게 철저한 교육을 시켰다고. И знаете, когда они поступали в армию, всех солдатов тренировали и учили так. 절대로 미국에게 항복하지 말라. Да, ни в коем случае не сдавайтесь американцам. 항복하면 반드시 신문하고 나중에 죽인다. Потому что если они узнают, что вы японцы, они вас убьют на 절대로 месте. 포로로 되지 말라. И ни в коем случае не попадите в плен. 만약 포로로 잡힐 것 같으면 자결을 해버리라. Вам нужно лучше убить себя, чем попасть в плен. 일본 사람들은 일본도 칼을 가지고 배를 째서 이렇게 자결을 하는. И знаете, японцы, они себя вот так делали себе, 그런 교육을 живот 받습니다. себе, в общем, разрезали и убивали себя. 조종사가 이 비행기로 이렇게 막 군함에다가 이렇게 그대로 이제 폭격을 해서 같이 죽는 것, 가미다베 특공대도 있었습니다. И поэтому этот человек, он на самом деле с двумя своими друзьями еще туда спрятался в этой 그래서 пещере. 이제 미군이 상륙을 하니까 이제 전쟁을 하다가 패해가지고 막 도망을 갔습니다. Они убежали, когда убегали от американских войск, они убежали и скрылись там. 나중에 자기 친구 2명과 3사람이 이제 땅굴을 파고 이제 숨어서 사는데. Втроем они выкопали эту пещеру. 다음 장면 한번 넘겨주시기 Следующий, 바랍니다. пожалуйста, слайд. 이 사람이 이제 28년 전에 그 군대에 들어갔을 때 사진이고. Вот это слева фото его молодости, когда он был сержантом. 예, 그래서 이제 28년 후에 이렇게 이제 늙어버리고 이제 형편없는 사람 발견됐을 때 이 사진이 오른쪽에 Фото справа 사진입니다. это тот момент, когда его нашли в этой пещере через 27 лет. 다음 장면 넘겨주시기 Следующий, 바랍니다. пожалуйста, слайд. 이 사람이 살았던 이제 그 땅굴 입구입니다. Вот 땅에 справа это 굴을 파고 вход в пещеру, в 살았습니다. которой он провел 27 лет. 그 다음 장면 넘겨주시기 Следующий. 바랍니다. 그때 이제 이 사람이 이제 그 발견이 되어서 나왔을 때 이 사진이고요. Да, его нашли, и вот полицейские острова Куан его ведут. 다음 장면 한번 Следующий. 넘겨주시기 바랍니다. 예,
바로 이제 이게 그 사람이 살고 있는 땅 속에 이제 굴을 파고 살았습니다. Да, вот он жил вот под землей, выкопав пещеру. 여기 보면은 이제 이쪽이 이제 출구입니다. 사다리를 타고 이렇게 내려와서. Видите, это вход, и лестница вниз идет. 그리고 이제 여기에 땅에 굴을 파고 이렇게 이제 여기서 사람이 이제 여기서 이제 낮에는 여기서 살고 있습니다. Вот он выкопал себе яму и жил вот тут посередине. 그리고 이제 이쪽은 이제 통풍구로 이렇게 해놓고. Видите, он сделал себе выход, чтобы воздух 이쪽은 заходил. 이제 약간의 살림 도구를 하고. Там он себе продукты хранил или какие-то 이쪽은 принадлежности. 이제 화장실을 이렇게 만들어 Слева 쓰고 он сделал 있었습니다. себе туалет. 그래서 낮에는 이 굴 속에서 숨어 지내고. Вот долгое время он находился так. 왜냐하면은 사람들에게 발견이 될까봐. Потому что днем он боялся выйти на улицу, потому что кто-то мог его 왜냐하면은 увидеть. 그런 일본군 이렇게 체형이 있기 때문에 금방 이게 일본군이라는 것이 이렇게 몸에서부터 이게 차이가 나기 때문에. Так как он находился на острове, не в Японии, он сразу был видно, что он японец. Он 그래서 боялся этого. 이렇게 28년 동안 이렇게 숨어서 살았습니다. 27 лет он скрывался. 밤이 되면 나와서 이제 물고기를 잡고 Ночью 강에서. он вот здесь в ручье ловил рыбу и 그리고 питался. 밤중에 이제 나무 열매를 따먹고 이렇게 И 지내는데 ночью он срывал плоды с деревьев и таким образом кушал. 두 친구는 하나 병들어 죽고 하나는 영양실조로 죽었습니다. Один человек из-за нехватки питательных веществ скончался, а другой заболел. 이제 이 사람도 계속 있었으면 여기서 죽었을 텐데 И, наверное, если бы его не обнаружили, он бы тоже погиб там. 어느 날 이 물고기를 훔치다가 발견이 돼가지고 이제 이 사람의 실체가 세상에 알려지게 되었습니다. Но однажды один человек заметил его, когда он днем очень был голоден, поэтому вышел словить рыбу. 그래서 이 사람이 이제 일본으로 왔을 때 가족을 만나게 되고 И все уже люди, другие японские солдаты, вернулись к своим семьям в Японию. 일본에서 이 사람을 영웅으로 대접을 해줬습니다. И когда он вернулся, его просто как Бога приняли. 그 사람이 나와서 모든 사람에게 저는 정말 잘못 살았습니다. Но он всем рассказывал, я 내가 неправильно жил. 부끄럽고 어리석게 살았습니다. Я жил как глупый человек. 내가 잘못된 생각에 갇혀서 28년을 이렇게 허비했습니다. 27 лет я страдал, потому что неправильно знал информацию. 일본 군부가 항복하면 반드시 죽인다는 그 생각 때문에 저는 이렇게 어둠 속에서 살았습니다. Из-за мысли, то, что меня словят и убьют, я вот так 27 лет провел в несчастье. 전쟁이 끝난 지 28년 동안을 이걸 모르고 살았습니다. 27 лет после окончания войны он жил как глупый 여러분 человек. 만일 이 사람이 조금만 생각을 했더라면 이렇게 비참한 생활을 안 살 수 있었습니다. Если бы чуть-чуть он подумал, он бы мог не жить так несчастно. 네, 여러분 이렇게 보면은 이제 전쟁을 하면 대포 소리도 나고 비행기도 있고 팡팡팡팡팡 탱크도 있고 다 이런 걸 알 수 있는데 Мы можем понять, что идет война, потому что стреляют, летают бомбы, и громко, очень шумно, танки ездят. 그래가지고 저 혹시 전쟁 끝났어요? 누구한테 한마디만 물어봤어도 Если бы он спросил только один раз у человека другого, 여러분 이 закончилась ли 사람은 война, 28년을 이렇게 허비하지 않았을 겁니다. он бы мог не страдать так 27 лет. 그런 그 생각의 종이 되었습니다. Но он стал рабом своей мысли. 무비보셋도 마찬가지였습니다. Также и Мефибосфей. 그가 태어나기도 전에 아버지와 다윗 왕이 약속을 했는데 Иоаннафан и Давид заключили договор еще до его рождения. 그는 다윗의 마음을 모르고 유모가 들려주는 잘못된 생각에 갇혀서 종로로 됐습니다. Но он не знал, и поэтому неправильно думал о Давиде, боялся его. 이 욕구이라는 사람도 28년 동안 잘못된 생각에 갇혀서 이렇게 비참하게 생활을 했습니다. Юкой также неправильно знал информацию, поэтому страдал 27 лет. 자, 다음 장면 한번 넘겨주시기 Следующий, 바랍니다. пожалуйста, слайд покажите. 자, 이게 이제 지금도 그 괌섬에 가면은 욕구이 박물관이 있습니다. И это прямо на территории той пещеры сделали его музей. 혹시 여러분들이 나중에 괌에 이렇게 여행을 가면 꼭 여기 한번 들려보시기 Если 바랍니다. вдруг вы попадете на остров Гуан, тогда обязательно посетите этот 자, музей. 이제 제가 마지막으로 아주 중요한 이야기를 하겠습니다. Да, это очень важно сейчас, я скажу. 자, 욕구이는 28년 동안 이 자기의 생각에 갇혀서 불행하게 산 것처럼 Словно как Юкой был обманут своими мыслями и долго жил в несчастье. 무비보셋도 유모가 전해준 잘못된 생각에 갇혀서 다윗을 피해서 그렇게 불행하게 살았던 것처럼 Мефибосфей тоже неправильно знал о Давиде, поэтому он боялся и бегал от него. 오늘날 이 지구상에 살고 있는 많은 사람들이 Многие люди на сегодняшний день, 바로 무비보셋과 욕구이처럼 불행하게 살고 있는 사람이 참으로 많습니다. очень много таких людей, которые несчастно живут из-за того, что как Мефибосфей 2000년 и 전 Юкой. 예루살렘 갈보리 십자가에서 Они не знают информации о том, что Иисус 2000 лет назад 하나님의 아들 예수 그리스도께서 우리의 인류를 구원하기 위해서
죽으셨습니다. Спас нас тем, что умер за наши грехи. 예수님의 십자가에 죽으시면 우리의 죄가 완전히 끝났습니다. Когда Иисус умер за наши грехи, они полностью совершенно омылись. 우리의 모든 허물의 죄값이 다 지불이 되었고 Вся оплата за наши грехи уже совершена. 그리고 3일 만에 예수님은 부활하시고 살아나셨습니다. Иисус воскрес во славе. 예수님의 십자가에 죽으시면 우리의 범죄함을 위함이고 И Иисус умер за наши преступления. 그가 살아나시면 우리를 의롭다기 위해서 살아나셨습니다. И для того, чтобы оправдать нас, Он воскрес. 이제 하나님은 예수님의 십자가의 피에서 모든 죄값을 다 받아버리시고 Теперь всей своей кровью Он заплатил за все наши грехи. 온 ин류의 죄를 예수님의 십자가에서 다 씻어버리시고 Уже все грехи человечества Он закончил. 마지막 예수님이 숨을 거두실 때 다 이루었다 Когда 말씀하셨습니다. Иисус умирал на кресте, Он сказал, совершилось. 다 이루었다. 한국말. Совершилось. 그래서 손가락을 왜 5개 있는가? 다 이루었다. 이거 잊지 말라고. Да, на корейском языке у нас это 5 слогов совершилось, поэтому 5 пальцев на руке, чтобы мы не забывали об 자, этом. 우크라이나 말로 다 이루었다는 어떻게 됩니까? Совершилось. 예? Совершилось. 세베시 와스? 네. 세베시 와스. 세베시 와스. 맞다, 딱 맞다. 세베시 와스. 여러분 이렇게 하루에도 수십 번 손을 보죠. Да вы иногда, точнее, вы часто смотрите на свои руки, правда, этот день? 이제 손가락을 올 때 사베시 와스 이제 이렇게 여러분 Поэтому вы 보세요. считайте, совершилось. 예수님이 십자가에서 내 죄를 영원히 다 씻었구나. Иисус совершил искупление. 다 씻었지 덜 씻어놓지 않았어요. Он не доочистил, уже 지금 очистил. 씻어놓은 게 아니라 2000년 전 십자가에서 죽으실 때 다 씻었습니다. 2000 лет назад Он своей смертью очистил наши 그래서 грехи. 예수님이 마지막 하신 말씀이 다 이루었다. Поэтому Он сказал, совершилось. 다 끝냈다. Все закончилось. 이제 끝났어요. Уже закончилось. 죄가 심판이 끝나고 Суд за грехи 우리의 закончился. 허물이 끝나고 Закончились наши пороки. 이제 예수님이 부활하심으로 우리를 의롭고 거룩하게 만들었어요. Иисус сделал нас совершенными и праведными. 그래서 예수님은 사망을 이기시고 Поэтому Он победил смерть. 사탄을 이기시고 Победил князя 죄의 смерти. 권세를 이기시고 Он победил грех и 인간의 соблазн. 생각을 이기시고 Победил наши мысли 세상의 человеческие. 모든 하나님의 복음과 다른 모든 세계를 이기셨습니다. Он победил весь этот мир. 그래서 예수님의 다른 이름은 Поэтому Его имя, 구원자라는 이름도 있지만은 хотя есть значение спаситель, 예수님의 또 다른 이름은 승리자이십니다. также Он есть победителем. 예수님은 십자가에서 부활의 영광으로 부활하심으로 승리하셨습니다. Он победил и показал это своим воскресением. 그래서 예수님은 빅토리예요, 빅토리. Поэтому Иисус — это виктория, победа. 우리를 다 사단을 이기시고 해방을 시켜 주었습니다. Он освободил нас от смерти и от греха. 다윗의 입에서 나오는 말이 모든 무벼의 생각의 사슬을 다 끊어주고 Когда Давид сказал слово, это освободило Мефисфея от его мыслей. 이제 로드발에서 비참하게 사는 게 아니라 И теперь он может не жить несчастно в Ладываре. 왕궁에서 왕과 함께 식사를 하고 Он может принимать такой же прием, как и 차도 царь. 마시고 Может пить чай с ним. 이렇게 참 케이크도 먹고 И можно вкусный торт разделить с 대화를 царем. 하고 Он может общаться с царем. 가족이 되었습니다. И он стал уже совершенно другим человеком. 얼마나 행복합니까? Насколько он счастливый. 로드발의 비참한 어두운 삶에서 Из той жизни темной в Ладываре, 다윗이 요나단으로 인해서 가장 빛의 세계로 옮겨 주셨고 как Давид переместил его в такой светлый мир 이 свой. 욕고이 병장이 어두운 그 땅 속에서 28년을 이제 끝내고 Как сержант Юкой вышел из темной пещеры, в которой он провел 27 лет. 어둠에서 이제 밖으로 빛으로 나왔습니다. Он вышел на свет. 고향에 갔어요. И он вернулся к себе домой. 사랑하는 부모님을 만나고 Встретился с родителями. 가족을 만났습니다. Встретился с семьей. 그리고 결혼을 했습니다. Он женился после 그리고 этого. 전 일본을 다니면서 강연을 했습니다. И он ездил по всей стране и читал 나는 лекции. 잘못된 생각에서 28년을 이렇게 허비하면서 살았습니다. Из-за своего неправильного мышления я провел там 27 лет 우리 несчастья. 죽은 새 두 친구는 이 소식을 모르고 불쌍하게 죽었습니다. Если бы я, так как мои друзья не узнали об этой новости, они умерли раньше. 그래서 그는 그렇게 또 27년을 이렇게 살다가 И так 27 лет он провел в пещере. 25년을 살다가 Да, 25 лет он, точнее, провел после этого. 1997년에 세상을 떠났습니다. Потом он
уже скончался. 저는 무비보셋이나 이 욕고이 이 예를 들어서 И на примерах Мефибосфея и Юкои 하나님이 오늘날에도 자기의 생각과 잘못된 생각에 이끌려서 살아가는 수많은 사람들이 있습니다. есть в этом мире люди, которые и своими мыслями неправильно имеют недоразумение перед Богом. 그래서 예수님은 우리를 죄에서 해방시키고 우리를 영원한 생명을 이렇게 선포하시고 난 후에 Господь освободил нас от вечной погибели и ввел в свое Царство Небесное. 이제 우리들에게 이 기쁜 소식을 전하라고 하셨습니다. Теперь Господь сказал, вы передавайте эту благую весть. 너희는 세상 끝까지 가서 모든 족속에게 내가 너희에게 일러준 이 기쁜 소식을 До 전하라고. края земли вы ходите и благовествуйте всем людям об этом. 그 주님의 말씀이 오늘 저를 이제 여기까지 오게 하셨고 Да, и до сегодняшнего дня привел Господь меня сюда. 여기에 있는 모든 분들이 우크라이나에 있는 모든 사람들에게 이 기쁜 소식을 전해야 될 줄을 믿습니다. И я верю, что также и Господь вас избрал для того, чтобы вы передавали это благовествование другим. 여기 있는 젊은이들 가운데 귀한 하나님의 복음을 전하는 많은 일꾼들이 일어나고 Среди вас будут большие, великие служители Бога. 우크라이나뿐만 아니라 전 세계에 나가서 하나님이 복음을 위한 귀한 일꾼들이 일어나게 되기를 바랍니다. И я очень желаю, чтобы не только на территории Украины, но и за границей вы могли смело проповедовать всем. 아마 이 우리 베드로 목사님의 꿈이 굉장히 크신 것 같아요. 제가 이렇게 잘 Мне кажется, что у пастора Петра огромная мечта есть. 그래서 모든 사람에게 이 생명의 복음을 전하기 위한 귀한 일을 하고 계신다고 믿습니다. Поэтому я верю, что Господь именно его избрал для такого великого своего дела благовествования. 그래서 이제는 더 이상 우리가 어둡고 슬픈 죄의 종이 아니라 Теперь мы не рабы грязного греха. 이제 주님의 손에 잡혀서 주님을 따라가는 귀한 제자의 삶을 살 줄을 믿습니다. Я верю, что теперь вы стали истинными учениками Господа, которого Он берет своей рукой и ведет по жизни. 다 같이 기도하겠습니다. Давайте вместе с вами помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 정말 무비보셋 어두움에서 죽은 아버지 요나단 때문에 다윗으로 말하는 행복한 삶을 산 것처럼 Из тьмы и смерти, как из этого несчастного города Лодевара Давид вывел 욕고이 Мефибосфея. 상병이 28년 동안 어두움 속에서 지내다가 다시 밝은 세상으로 나온 것처럼 И словно как этот солдат японский вышел через 27 лет после проведенных во тьме на этот свет. 우리는 악한 세상의 신에 이끌려서 죄악의 종되었다가 예수님으로 말미암아 우리가 하나님의 자녀가 되었습니다. Господь, Ты освободил нас от князя смерти, который правит в этом мире, и сделал нас своими детьми. 이제 우리의 잘못된 생각을 바꾸어서 하나님의 마음과 하나님의 생각으로 우리가 이끌림을 받게 해주시고 Мы были охвачены своими мыслями, но Ты дал нам свободу и дал нам свою любовь. 정말 우리를 위해서 그 아들을 내어주신 하나님께 감사와 영광을 Мы 돌립니다. благодарим и прославляем Тебя за любовь и за Сына Твоего, который Ты дал нам. 그래서 우리가 복음을 위해 살 수 있는 새로운 삶을 허락해 주신 하나님께 감사합니다. Мы прославляем Господа, который открыл нам новую жизнь, чтобы мы могли благовествовать. 정말 우리 목사님과 이 교회에 있는 모든 성도들을 축복해 주시옵소서. Ты благослови пастора и всех братьев и сестер церкви. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 여러분 감사합니다. Благодарю вас.